Привіт! Мене звуть Макс. Я той, хто монтує і знімає передачу підлітуха. Е, поговоримо про нашого ведучого діму козачка. Так от, він занадто багато лажає і викаблучується. Ось лише подивіться. Пощитаю авіа. ЗНО і шой, ну що і ЗНО, нова? та й здали, і все. Кончені епілятори, депілятори, чи Це вже занадто, Діма. Ти перетнув межу. Ми засилаємо тебе в російський ліс. Там ти будеш змушений виживати. Там ти будеш виживати до тих пір, поки не знайдеш свій улюблений мікрофон. До речі, ти там будеш змушений розмовляти російською мовою, бо то Росія. Діма, покажи на що ти здатен. Итак, похоже, я оказался вдали от цивилизации, без каких-либо связей с окружающим миром. И в данный момент я не знаю, что мне делать. Алло. Да, мам. Да. Мам, ну я ел. Да. Все, мам, ну я на работе. Все, давай. Так вот, сейчас я вам покажу, как в условиях самых экстремальных, вообще в середине дикой природы, я покажу вам, как найти дорогу, как найти людей и как выжить. Оставайтесь со мной. Первое, чем вам нужно обзавестись, это оружие. Для добычи пищи и для защиты от диких животных. Поэтому я бы посоветовал вам найти довольно длинную и прочную палку, как вот эта вот. И просто уже пусть ваше воображение позволит вам сделать с ней то, чего вы хотите. В условиях дикой природы вам обязательно нужно с собой носить только те вещи, которые в первую очередь помогут вам выжить. Поэтому всегда взвешивайте дважды, что вы несете с собой. Вам не нужно с собой иметь никакой лишний груз. Когда речь идет о пище, вам не нужно пренебрегать ни малейшей возможностью восстановить баланс протеинов, жиров и углеводов в вашем организме. Поэтому стоит искать пищу под каждым камнем, на каждом дереве. Вот под такими вот тяжелыми камнями обычно бывают муравейники, личинки, поэтому в личинках очень много протеинов. То есть я бы вам посоветовал, если вы найдете личинок, немедленно их есть. Но эти личинки выглядят не очень аппетитно, поэтому я продолжу поиски. Вот. Вот эти вполне по вкусу. Я бы посоветовал вам выбирать те, которые желтого и оранжевого цвета. Красные лучше не есть, потому что они могут быть ядовитыми. Спрятать. Я не знаю, сколько прошло уже времени, но я точно знаю, что меня мучает ужасная жажда. И как многим из вас известно, в условиях дикой природы без воды человек может протянуть максимум 3 дня. Поэтому во что бы то ни стало, мне нужно найти источник воды. И похоже мы с этим заданием справились. Здесь я вижу ручей, дикий. дикие. Дикие ручи. Обычно пресная, поэтому воду из них можно смело пить. Теперь я чувствую себя гораздо лучше, поэтому стоит отправляться и обустраивать ночлег. Так, я пришел к месту, где, я думаю, лучше всего будет устроить ночлег. Итак, запомните, что для ночлега можно использовать ветки деревьев, кору деревьев. То есть все, чего душа пожелает. Вот из таких кусков древесной коры очень хорошо получается кровля. И обычно эта кора очень крепкая и надежная, поэтому вам не стоит переживать о том, что она может под влиянием ветра или каких-либо окружающих факторов разрушиться. Так вот, после того, как вы обустроили жилье, если вы уже справились с приемом пищи, я посоветовал бы вам отдохнуть хотя бы несколько часов, чтобы восстановить силы. как оказалось, школа выживания спецназа была ненадежной штукой, и их советы по обустройству жилья не очень мне помогли. Но все же я пережил эту ночь, и теперь мне нужно найти пищу. И вот еще одна замечательная находка. Коровьи экскременты. Это дает мне подсказку, что, возможно, где-то неподалеку есть либо дикие быки, или все же цивилизация. Давайте отправимся смотреть. Я слышу звуки, которые издает дикий орел. Это может значить только одно. Рядом есть пища. И поэтому я сейчас буду стараться сбить его с дерева. Обычно они обитают в кромках вот таких вот высоких деревьев. Поэтому старайтесь целиться на 5 градусов от места, где идет звук. Поэтому прицельтесь хорошенько, занесите руку и бросайте. Одной из основных потребностей человека в условиях дикой природы является, конечно же, гигиена. Поэтому я сейчас начну рыть туалет. Итак, я закончил обустраивать туалет, и сейчас самое время перейти к основной задаче. Даже не его спрятали. Для того, чтобы в таких условиях не сойти с ума, я советую всем заниматься спортом и держать себя в форме. Это также поможет вам защитить себя при атаке диких зверей. Давайте посмотрим вон в тех кустах. Там его точно нету. Нашел! Дорогой мой!